Всем огромнейший привет! И сегодня я все-таки решил сделать такой влог. Многие кто просили, чтобы я показал, как я стригу. Хотя с моими клиентами это сложно сделать. То я решил, конечно же, попросить мамулю, чтобы ее постричь, потому что так и так приходится стричь. Так что здесь у нее просто короткая стрижка. И видите сами, что у нее слишком все удлиненно. Она такое уже не носит. Это уже просто заросший этап. Мы ей будем открывать ушки и будем все это делать покороче. И с чего вообще-то я начинаю? Я всегда делю голову на две. Волосы на две части делю. И вот эта часть передняя, я ее даже вообще просто не трогаю. Беру я заднюю часть и просто здесь я беру вот эту часть, вот эту мы вообще не трогаем. Я сейчас ее закалю. И теперь начинаем стричь я конечно же начинаю всегда из боков сначала я беру с боков и это все я стригу и так поочередно всю каждую длину вот так мы все стрижем Так, вот это я все прошу, и теперь я просто беру вот эти бока, так как мы уши открываем я вот так все на бок. И здесь просто за ушками я делаю такую вот окантовку, и также со второй стороны. И теперь вот здесь все прочесываю, да, и где лишнее, я его всего обрезаю. И теперь начинаем опять. Достаю и небольшую часть. Это опять же закалываем. И опять же, так же самое стригу, как я и начинал сначала. И делаем более в рваных таких, ну, именно более делаем неровный срез, а рваный из-за того, чтобы, конечно же, появлялся у нас какой-то объем. Потому что если будем делать это все в ровных срезах, Никакого объема не будет, и получится затылок как мужской. А нам затылок нужен женский. Так, и я до, дошел до макушки. И сейчас я еще раз макушку прорву. Еще раз повторяю. Все просто нужно прорывать, чтобы был объем. Потому что некоторые я знаю, что думают, если филера, значит филера делают объем на голове и все будет классно, ничего подобного. Филера объем на голове не делает. Они убирают густоту волос. Но если у клиента жидкие волосы, не густые волосы, ни в коем случае нельзя филировать. Филировать можно только челку. И все, но ну, не всю голову Как очень много мастеров это делают И вот я Про стрих Макушку, видите, даже в мокром Эффекте она становится Вот такая вот пышная И когда, конечно же, при сушке Она вообще будет еще пышнее Теперь идем к бокам Отделяю я зону Боковую Так, видите, что здесь длина где-то вот посредине ушка, да и так как мама носит с открытыми ушками, значит, мы вот это все отстригаем, что нам не нужно. И также все стрижем в рваном виде, и сейчас я вам покажу саму суть. И дальше будем продолжать в том же плане. Допустим, вот я простриг, да, все равно видите, да, что вот на ушки все-таки ложится. Это ничего страшного, потому что это женская стрижка, это не мужская стрижка. Конечно же, есть и в женских стрижках, что очень коротко. Но мы здесь делаем просто такую, вот, такую окантовку, которая идет у нас не очень выстриженный да, там висок, бок, а именно вот идет вот с таким вот удлинением. И также вот здесь, также как если у нас, допустим, у меня мама, то и вообще все клиенты, да, любят, чтобы были какие-то острые виски, потому что, конечно же, в женских всегда должно быть что-то вот или острое, или как-то вот косое, но ни в коем случае не квадратное, как у мужчин. Хотя я знаю, что мужчины тоже любят и тонкие виски, и косые виски. У каждого, конечно же, своего. Вот я, допустим, вот здесь я все зачесываю наперед. И то, что нам не нужно, я делаю сласинг. И теперь с этой стороны все прочесываю кружку. И это все я вот то, что нам не нужно, я обрезаю. И, допустим, у нас вот получается такой висок. Висок непонятный. Мы вот так его расчесали. И делаем форму виска. Ту, которую нам нужна. Так, мамуль, вот так вот. Так, и также с этой стороны не то что вот здесь также мы все это обрезаем потом когда конечно же в мокром инфекции это одно но при сушке видите висок сразу становится острым и дальше опять же я делаю такой вот основной. И теперь вот эту часть также прорываю, чтобы опять же было также немножко пышновато, как и сзади. И потом где вот то, что за ушками, да, что не отстрелилось, мы потом еще его прорежем. Также, если вот тоже бок мы так прочесали, посмотрели, что здесь идет лишнее немножко. Мы его опять же с ласингом вот так просто прошли. Так. Здесь у нас, допустим, остается. Мы опять же прочесываем. И опять. Я же это зависит, конечно. Я же в не все так слишком стригутся. Это зависит по волосам. Если большие, если густые волосы, понятное дело, что здесь за ушками убирается больше. А если жидкие, то наоборот делаем и стараемся делать, чтобы здесь был объем. Везде, чтобы казалось, что есть больше волос. И так мы так проходим до где-то вот по такой вот зоне. Ну, наверное, я сразу вам разделю вот ту зону, которую нам нужно еще на бок. И также все я простригаю. И потом, когда я вот эту зону постригу, и так продолжу я и правую сторону тоже так подстригать. Так, все бока я простриг, оставила именно темяную вот эту всю зону. Здесь сразу даже вот сразу видно, да, что здесь идет у нас объем. Даже в таком вот виде. И сразу видно, что даже при сушках, при всем, даже если не при погоде, если все нормально выстрижено, оно будет все ложиться куда ему надо и будет очень интересно. Теперь вот эта макушка. Я опять же прочесываю эту макушку, так как я стремлюсь, чтобы здесь появился какой-то объем. Я просто вот некоторые части, вот допустим, вот затылок, да, еще, я его еще немножко простригу. Ну и он сразу, видите, становится объемным. сразу есть и также еще здесь и тут А теперь вот эту зону я просто беру вот так достаю и равняю к тем, которые были. И то, что вот есть, я их опять же прорываю. Итак, здесь. Здесь я уже вот челку саму вот эту часть я оставляю, только беру еще вот, темянную зону. И также бока, чтобы все было выровнялось, чтобы не было там короче, там длиннее, чтобы везде было все равномерно. И теперь вот это все я прочесываю назад. Прочесал я назад, смотрю теперь бока, где есть остатки, которые нужно их убрать. Так, остается у нас челка. Так, чтобы опять же челка была у нас немножко объемнее, мама носит это все вот так вообще на бок. И челка также идет на бок. Но мы берем вот эту челку, которую я отсоединил. И просто беру вот в таком варианте. И прорезаю. Опять же, почему в таком варианте? Из-за того, чтобы она опять же была пишней. Чтобы казалось, что есть объем. И так всю челку. Так, все я прочесываю. Так, смотрю. Делаю я челку неровную, не зигзагами. Делаю ее более косую, потому что так как она носит на бок. Здесь много ничего отделять так прям уж сильно не надо. Если понятно, густая челка, да, то надо делать это все попрядно. Беру вот эту челку, видите, как она получается, да? Вот эта челка. И видите, вот этот бок. Я этот бок делаю намного выше. И здесь я упускаюсь. Делаю более косую. Ну, также здесь смотрим, потому что все будет все равно на бок. И вот эту часть, которая нам не нужна, я убираю. И если на бок, оно сразу ложится. Потому что есть именно идеальные косы, которые делают как ровные челки, да, которые не хотят просто вот так ложить на бок, а хотят, чтобы именно ровный вариант был да, косых челок. Тот же похожий вариант, только там идет более все идеальней. Ну, хотя и здесь тоже идеально, но в том плане, что не надо их там заправлять где-то куда-то. именно вот в таком виде. И делается кацая, если на бок не ложить, делается вот с этой стороны еще короче. Но так как у меня все будет на бок, короче я с этой стороны не могу взять. И вот эту лишнее что нам не нужно их уберу. получается у нас вот такая вот челка. И теперь так как я немножко прорвал да и сколько раз я говорил да что челку, так как я все не филирую, ну, челку немножко я профилирую, чтобы просто она не ложилась как рубом. Хотя уже я прорвал, да, есть объем на голове, но еще раз повторюсь, да, что филера объема не делают. Они просто прореживают. И делают более тоньше волос и более просто концы становятся рваненькие. И то, видите, я только стригу концы. Я не поднимаюсь выше, не отстригаю при корнях, как ну а кто делает для того, чтобы был объем. Вы представьте, если делать все это при корнях, потом она начинает отрастать и будет как ежик, потому что мелкие растут и потом вы не можете ничего сделать со своей прической. Так что это очень большой минус. Кто так делает? Хотя, конечно же, у каждого свой вкус, у каждого свое понятие. В каждый делает по-своему. Так что каждый мастер делает, как он считает нужным. Да? И нету таких мастеров, которые все делают одинаково. Каждый делает по-разному. Так что, где бы вы ни были, каждый мастер сделает по-другому. Так, вот я прострих и просто сразу видно, сразу делаю так, чтобы было видно, как оно что ложится. Вот. И вот так оно все. Сейчас еще немножко подсушится и покажу результат. И вот у нас получился вот такой вот результат. И вроде волос мало, но по ощущению, что у нее получилась вот густота, что у нее волос немного больше стало. И вопреки то, что всегда комфортно, что не надо тут долго играться, сушить и где-то что-то там начесывать. Просто хорошо феном ежевую продуть, и оно само по себе ляжет, куда ему надо. Даже если какая-то непогода, да, вы там забыли лаком побрызнуть или еще чем-то, да, то если даже ветер куда-то подует, он подует туда, куда ему надо, да, и будет все равно красивый эффект на голове. Так что Такая у меня прошла, как говорится, мастер-класс. Надеюсь, вам было со мной интересно. И до новых встреч. Целую люблю. Ваш Игорь. Пока-пока. Сыпал и Пока-пока, мама.